мы встретились в метро. Я сел напротив, в руках портфель, расстегнуто пальто. Ты как-то улыбнулась, между прочим, рассеянно в соседнее окно. Твои ладони бережно сжимали кольцо потертого от жизни поводка. Собака милая, прижавшись, грелась рядом, уткнувшись носом, где твоя рука. Я сразу понял. Наконец дождался. Я сразу, понимаешь, я узнал. Узнал тебя. Я в счастье растворялся и взглядом посылал тебе сигнал. Но ты смотрела вдаль, не замечала. Меня не видела. Мы вышли на кольце. Ты встала как-то робко и, качаясь, пошла несмело с поводком в руке. Я понял все. Я потерял дар речи. Тебя вела собака-поводырь. И все перевернулось в этот вечер. В моей душе и превратилось в дым. Я протянул тогда несмело руку, дотронувшись до твоего плеча. Ты обернулась, и собака тоже. И я тебе сказал, а это я. И стал твоими навсегда глазами. И полюбил все, что любила ты. Я стал твоими сильными руками. И именно на них тебя носил. Я показал тебе, как дышит море, какой песок горячий и живой. Считая звезды под большой луною, я умирал от счастья быть с тобой. Твоя собака, звали ее Кира, теперь смогла немного отдохнуть. Мы стали вместе друг для друга миром, поняв одновременно жизни суть.